Меня Катя зовут, всем привет. Я почему увлекаюсь, там расскажи, там такая, ну там, мне чуть-чуть небольшую информацию можно. Ну, может, кратко так. Я фанат Акима, я пришла сюда, чтобы его поддержать. Всем хорошего настроения. Классно, а ты пришел я Серега, я одногруппник Да, Jy moet net gaan. <ты discussion> <уже> <Positive> Это ну, давайте, давайте. вот вам ваш шарика, знаете, знаете какая задача заключается, в а чем вам? Вам просто надо те шарики, и чей первый э, шарик вовне, тот и вирует. Ну не переживайте, может, вы можете... А ну давайте, давайте. Но я вам подыграю, в принципе, не переживайте, так просто. А можно, в принципе, и под музыку, да, если нам звук как-то постарается, если музыка... А давайте дальше какую такую крутую музыку поставим, такую молодежную, вообще крутую чтобы они так вдохновились, так, так они как бы... Вау, сейчас как начнут. Давай, сейчас. А, ну мне сказать, раз, два, три, да, или как там? А, команда готовится, да? Я на тебя смотрю, да? А, да? Нет, сейчас еще пройти. <соценно> ну не раз, два, три, как -то... Но я понимаю, что звук там пока не настроился. Сейчас. Ну под музыку это будет веселее, как бы. А, ну можно, да, начинать, да? Типа. А, ну давайте, начинаем. Ой, раз, два, три, начинаем надувать шарики. А группа если поддерживает, все шариков лит, то будет, будет победителем. Тупо, да? Ну, кто же выиграет, давайте. Ну да, он выиграл. не, вы не переживайте, в принципе. Девочка, ты не расстраивайся, в принципе, я вам оба приз подарю. но просто не представляете, что я вам подарю. Ну, ты стеснительно, но я же врач-сексолог. И смотрите, что я вам подарю. А вот просто не представляете. Блин, чтобы мне было обидно. Вы подержите главу. Это у нас проделывает фирма «Розовый кролик» просто. Вот так сказать. Спасибо вам за внимание, чтобы нас поддержали, что поучаствовали в этом конкурсе. Спасибо. А кто нас следующий будет участвовать? Юлия, на кастинг. Юлия. Юлия. Ой, самое сейчас интересное. Вот после обязательно буду будет выступать. А, спасибо вам за внимание. Вы можете какие-то комментарии сказать, если вам там новости? Какие-то пожелания, может? А, давайте пожелания клубу, может, не знаю, там. Вам нравится здесь хотя бы что-то? Иди подарок трать. Двоем. Ну, пожелание клубу, чтобы развивался, чтобы собирал больше народу, чтобы была движуха, побольше. Она уже все сказала за него. Спасибо за внимание. Давайте поддержим бурными аплодисментами. эй они уходят.